Двигатель набирает обороты, а машина не ускоряется. Причина вообще не в двигателе. Если при резком нажатии на газ обороты двигателя резко подскакивают, а скорость почти не растет. Виновата пробуксовка сцепления. Сцепление должно передавать мощность двигателя на колеса. Но, когда диск изношен и начинает проскальзывать, часть мощности просто теряется. Особенно хорошо это заметно при обгоне, на подъеме или при разгоне на высокой передаче. Чтобы не потратить сотни долларов на ремонт, который тебе вообще не нужен, я подготовил инфографику с признаками пробуксовки сцепления. Забирай в группе. Ссылка в профиле.